Всем привет! Мне с DX пришел заказ, и судя по номеру заказа, это мой компонентный видеокабель для Nintendo Wii. Сейчас мы откроем и убедимся в этом. Я первый раз заказываю с сайта DX. Упаковка выглядит... Это я выбирал самый бесплатный вид доставки, суперсейвер, но упаковка выглядит довольно-таки нормально. Снаружи это бумажный конверт, а внутри такая пупырчатая подложка. Так, вот мой компонентный кабель. Сейчас мы его вскроем. Вот он. А длиной говорят, что он 1 метр 75 сантиметров. Ну, скорее всего, так и есть. Качество тут сложно понять, но выглядит довольно-таки неплохо. Довольно-таки мягкий кабель.